Доброе утро, драгоценные братья и сестры. Мы приветствуем вас любовью Господа нашего Иисуса Христа. Бог нам явил этот день, и мы сейчас готовы прославить его в этой молитве. У нас будет сегодня интересная тема о водном крещении. Мы будем говорить. Вот недавно, буквально вот позавчера, у нас 18 человек приняли 19. водное крещение, 19. 19, 19 человек приняли водное крещение. В том числе было уникальное событие, принимали годное крещение слабослышащие. Вот это было уникальное такое событие. И также вот с нами присутствует Олег Павлович, который непосредственно проводил занятия именно вот с этими людьми. И для него это тоже был такой первый позитивный вот такой опыт. Он и обучал, и крестил своих обучаемых, тех, кого обучал. Поэтому у нас очень интересное событие. Вот кругом по-прежнему у нас война. По-прежнему мы молимся, чтобы Господь нам даровал победу. По-прежнему мы возносим свои молитвы к Богу. Вот, но при всем при этом, друзья дорогие, люди спасаются. Люди приходят к Иисусу Христу, отдают свои сердца Ему и заключают завет с Господом. Сейчас Сергей Леонидович споет нам песню. И мы после с ним этого, тоже. Мы с ним тоже. да, после этого мы помоемся. Да, да. Прихожу к тебе я с Чудеса твои велики, и любовь твоя сильна.

Тебе честь, тебе хвала, тебе поклонение, тебе величие Тебе, Бог наш. Мы благодарны Тебе, Боже, за дар Твой, Господи, за дар вечной жизни, Боже. Благодарны Тебе за Иисуса, который пришел на эту землю, умер за наши грехи, воскрес для нашего оправдания и ныне оправдывает нас, Господи. И, мы, и ныне мы дети Твои, Господи, и Ты преклоняешь ухо свое и слышишь молитвы наши. И мы благодарны Тебе за этот день, который вновь явлен нам, Боже. Благодарны тебе за эту честь и привилегию называться и быть твоими детьми и вновь потрудиться для тебя, вновь прославить тебя, вновь сделать что-то для Царства Твоего, для славы Твоей, Господь милосердный. Благослови, Господь, каждого из нас, благослови членов Церкви, благослови тех, которые сейчас смотрят эту передачу, благослови прямо сейчас и Духом Святым совершай свою работу, Господи, в наших сердцах. Во ім'я Ісуса Христа, будь прославлен в нашій житті, Амінь. наш Бог, Ахє, не Дух Святой. Амінь. Амінь. Отче наш, що, що живеш на небесах, на небесах нехай, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Ліп наш щоденний, подавай нам на кожен день. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь Амінь. Слава Ісусу. Я прочту место из Священного Писания, это Петра, 1 Петра 3 глава с 21 стиха, там написаны такие слова. «Так и нас ныне подобно всему образу крещения, не плотской нечистоты омытия, но обещание Богу доброй совести спасает воскресением Иисуса Христа». Вот это событие, обещание Богу доброй совести, завет с Богом, мы позавчера наблюдали, Приймали в цьому участі. Ну і перший вопрос у мене буде колеги Павловича, Олеже Павлович. Які твої враження від цієї події, твій особистий досвід, твої враження? Ну насамперед щоразу, от, коли ми буваємо на такій події на водному хрещенні, я особисто згадую той момент, коли я приймав водне хрещення. Для мене це так само було таке вагоме рішення, усвідомлене. Хоча і виріс християнській сім'ї, але я завжди розумію про те, що кожен, хто вірує в Господа, він повинен засвідчити, оточуючим про свою віру, тобто продемонструвати, що я є Господній. Тобто засвідчити, що я вирішив вже жити по-інакшому. І таким чином ми демонструємо, ми занурюємося в воду, ми в цьому говоримо про те, що ми з цього дня є Господні. Це таке часткове пояснення, як на мене. І долучаючись до цього, це так само є спогади, є. Якісь тремтіння, можливо, переживання, згадуєш, як сам приймав рішення. Ну і, звісно, радість за тих, хто відважився, тому що для кожного це непросте рішення. Цей день для мене особливий, тому що я не тільки був очевидцем, але міг бути учасником. Це в деякій мірі було несподівано. Ілля Петрович мені запропонував. І я спочатку вагався, тому що для мене ну, взагалі багато речей, які ми робимо, деякі ще надії. Є якісь переживання, чи, чи достойне, там, чи належно, ти можеш до цього підійти. І в мене трошки, можливо, я вихований, так що це щось особливе, і до цього треба дуже серйозно підходити. І для мене це було вагання в плані, чи я зможу, чи я маю право це робити. Але для мене з юності я собі зрозумів, що це честь і. Я думаю, що кожен християнин він мріє кось у Мені так здається, я мріяв про це, тому що це, це є важливо, тому що щоразу, коли ми бачимо, як люди спасаються це, це для мене це чудо. Так само, коли хреститься, то так само чудо, того, що людина доторкається до Бога, скажімо, це так примітивно, але торкаєся, тому що заключаєш Богу заповіт. І коли ти учасником цього дійства, це так велично. Для мене це було велично. Ну і ще дуже цінно для мене, тому що. Хрестилися не чуючи. Це ті люди, з ким ми проводимо час, з так, ким ми так. проводимо біблійні уроки. Скажімо, і Я свого часу в Тернополі цим займався. І була така думка, що ну, в Тернополі займався, і це служіння на якийсь термін було в мене таке термін, що я міг служити не чуючим. Але так сталося, що це служіння знову мене не здоганяє. І в Харкові тут також е щоразу більше і більше нечуючих вони. Доєднуються, вони приходять на служіння, ми можемо з ними займатися, вчити їх. І на цьому навчанні, от вони, вони от, що, ці, що характерно, вони виявили бажання вивчати Біблію, ми запропонували, давайте ми дослідимо це питання, ми з вами поговоримо, вони не готові були приймати водне хрещення. Ми кажемо, давайте ми спочатку повчимо, ви розберетеся, що це є насправді. І за кілька років вони згодилися, і ми далі продовжуємо з ними займатися по Біблії, вивчаємо. І це тішить, тому що. Боже Слово, у нас знайшло відгук в них серцях. Це, це особливо цінно для мене. Тому так стисло. Ну і це дійсно такі дуже значущі події, насправді. Це не тільки твоє відношення. Це насправді дуже значуща подія, коли люди вступають в завіт так. з Богом. Це дуже важливо бути в завіті з Богом. Коли Бог на твоїй стороні, mm -hmm. коли Бог твоя охорона. Коли Бог захищає тебе, це дуже важлива подія. Добре, дякую, Олеже Павлович. Дякую. Я вчора спілкував, позавчора спілкувався з людьми, які були і на цьому дійстві, і бачили це все, і вони питали: що, а як ви так відкрили біля 20 церков, а як ви служите? А дуже ж багато людей повиїжджало, а служителів як багато повиїжджало. Ну так, дійсно так, але. Відчинилися нові можливості. Славиш. І може, якби не це, то Олеже Павлович би не, не, був, не був, був у Харкові, та... і не був на цьому водному хрещенні, і не служив би зараз, і не був діяконом нашої церкви. І хто знає, де був би, да? а Бог дав оці можливості, друзі мої. Як би важко не було. Коли Бог поруч з нами, Бог завжди дає нам можливість. вичнеет двери и дает возможность послужить и людям. Слава Иисусу. Андрей Александрович. Да. Как ваше впечатление? Мы вместе с тобой трудились над другим контингентом людей. Ну и мне интересно было услышать твои впечатления. Что ты их сказать? Я, когда мы крестились, я уже давно не был на реке проводить крещение. Все у нас как-то в бассейнах, в таких детских бассейнах, мы окунаем, там по колено воды. И я вспоминал, когда мы крестили, я вспоминал, когда я крестился в реке, и я на семь лет отошел от Бога. Я ушел из церкви, фактически я и не был в церкви, не было у меня ни пастыря, я отошел от Бога. И когда я вернулся через 7 лет, я первое, это, что мне хотелось, это скорее заключить завет с Богом. И ближайшее, вот что у нас происходили, обучения там я туда попал и знаете для меня это было настолько грандиозное событие тем более в то время много каялось людей и, и заключал завет с Богом тоже очень много людей человек 200 наверное на берегу реки и так много аппаратуры привезли и служение такой и хор и реку украсили даже само место где крестили туда цветов все так украсили оно так красиво плавает и для меня это просто такое событие было Красочная, знаете, и, и что ты в такой вот красоте заключаешь завес Богом. И, и о чем я говорю? Что мне хочется, чтобы как можно больше и больше людей крестилось, то есть покаялись и принимали, заключали завес Богом, принимали водное крещение Мне хочется, чтобы больше и больше украинцев осознавали свою нужду в Боге и заключали завес Богом. К сожалению, сейчас такие времена война и все такое, но мы работаем, мы верим, что придет урожай душ, мы сеем, мы работаем, мы трудимся, мы ездим, мы проповедуем, придет, что люди будут массово, и тоже, я думаю, что когда то мы на такой грандиозно сделаем, что реку украсим, все украсим, все аминь, так, Там, ну, да всю ряску разводим, жаб разводим, да будет, будет красиво, так. все будет и, и вчера было классно, но я верю, что будет много, много, много людей, которые будут заключать завет с Господом. Да. Это самое главное, то, ради чего мы здесь находимся, то, ради чего служим. Мы действительно, искренне, от всего сердца хотим, чтобы Украина была спасена, Аминь. чтобы каждый украинец был в завете с Богом. И я хотел бы, чтобы мы сейчас в заключении все вместе помолились, поблагодарили Бога за то, что Он нам дал жизнь, и помолились за Украину, за каждого украинца, чтобы Бог даровал этот дар покаяния, и чтобы каждый украинец он был своим для Бога. Небесный Отец, мы во имя Иисуса Христа сейчас обращаемся к Тебе. Мы благодарны Тебе, Бог наш. Мы благодарны Тебе, Царь наш, за то, что Ты есть наш Бог и нет другого такого, как Ты, Господи. Мы благодарны Тебе за то, что Ты Духом святым однажды нас коснулся Господь, и открыл наши сердца в Иисуса. Мы сами, Господи, тебя бы не нашли. Мы сами себя лучше сделать не можем. Но Ты пришел, Господи. И взирая на нас просто спас нас такими, какие мы есть. В наших грехах, с нашими недостатками, принял нас такие, какие есть, Господи. Очистил нас от всякого греха. И сейчас работаешь с нашими душами. Очищаешь, отвечаешь нас и готовишь нас к вечной обителям, к вечной жизни с Тобой, Господи. Я прошу Тебя за нашу страну. Господи, Ты видишь, сколько крови льется сейчас. Ты видишь, Господи, сколько смертей. Господи, это приносит боль нам. Это приносит страдания каждому украинцу, Господи. Боже, мы не хотели этой войны. Мы не начинали этой войны. Нам не нужно ничего чужого, Господи. И ты это видишь, Боже. И я прошу, Господи, положи предел, Господи, этому беззаконию. Боже, вступись за нашу страну, Господи, Боже. Я понимаю, что сейчас путь очищения нашей страны, Господи, Боже. И я прошу Тебя, Господи, Боже, Духом Святым, совершай свою работу, Господи, в каждом украинце, Боже. Касайся, Господи, душ каждого украинца, Господи. Боже, я так благодарен Тебе за эту возможность, Боже, быть соучастником Твоего труда. За то, что Ты дал нам возможность проповедовать Евангелие и спасать эти души, крестить их и приводить к Тебе, Господи Боже. Ты совершаешь эту работу через нас. И это великая честь и привилегия для нас. И мы благодарны Тебе за это, Господь Милосердный. Боже, нам так хотелось бы, чтобы все наши усилия, они прошли даром. Мы хотим, чтобы наша Харьковщина была спасена. Чтобы Харьков был спасен. И чтобы на каждой улице и в каждом доме славили Тебя, Господи. И я знаю, что только Ты можешь это сделать. И Ты можешь это сделать, Господи. Я верю, что Ты можешь сделать так, чтобы вся наша страна славила Тебя. Ты можешь сделать, чтобы наш президент, премьер-министр и Верховная Рада Тебя славила чтобы они были все Твоими детьми, ищущими лица Твоего, Господи, получающими мудрость от Тебя, Господи Божий. Будь прославлен нашей стране, наш Бог. Отец, Сын и Дух Святой. Аминь.